Сегодня о храпе и о его серьезных последствиях расскажет вам специалист по сомнологии, член Российского общества сомнологов, обученный в Федеральном центре России и Сомноцентре в Германии Мунира Абдрашидовна Алиева. Здравствуйте. К нам часто обращаются пациенты с такими жалобами на нарушение сна, как неудовлетворенность сном. Пациент просыпается и чувствует себя уставшим после сна. Его мучает сильная головная боль. У некоторых даже повышается давление. В течение дня такие люди не работоспособны, им тяжело работать, сконцентрироваться на чем-либо. Они засыпают на совещаниях, собраниях, даже во время разговора с кем-нибудь. Поэтому необходимо тщательно обращать внимание как самому пациенту, так и врачам, которые сталкиваются с такими пациентами, на те жалобы, которые беспокоят вас днем, и, возможно, причина кроется именно в нарушениях во время сна. Ночью во время сна могут происходить такие остановки дыхания во сне, и они могут быть настолько затяжными, что давать свои последствия и на работу мозга, и на работу сердца, вплоть до аритмии, нарушения ритма сердца, остановки сердца, приводить к инфарктам и инсультам во сне, даже к внезапной смерти во сне. Такие пациенты часто ходят от одного врача к другому и лечатся от других заболеваний, не подозревая о том, что причина нарушений дневной активности, сонливости, нарушений в работе сердца, повышения давления лежит именно в нарушениях во время сна. Таких пациентов, обратившихся к нам в клинику, мы комплексно обследуем для того, чтобы помочь избавиться от этого недуга.